Итак, автомобиль 99. 99 Отверточка где была? Да ты ж только что сказал. Убитые стаканы. Давай с той стороны свет. Вот так вот свети. Как они ходят в теле. Из-за чего грандиозный стук. И как бы клапана не регулировал, все равно будет стучать, потому что есть перекладка толкателя. Тут гораздо меньше. Стучит как раз таки в районе первого цилиндра. А вот этот, который не заходил. Четвертый. Тут уже с ними боролись. Ну-ка, дай-ка светильник. Видно, вон они точки. Кернились, но толку никакого. Кернились это не нами, видно, что это давно. Все это не работает.